Итак, это наш третий день в Марселе. После ночного кутежа мы благополучно выспались. Проспав завтрак, мы решили, как настоящие французы, забуриться вот в такую кафешку и начать день с эспрессо. С круассанчиком, надеюсь. Пару слов об отеле. Остановились мы в отеле Ибис, неподалеку от центра. Пешочком вот мы ходим минут 20, наверное, до порта старого. Очень удобненько, потому что ты зацепляешь и не туристические места, чтобы перекусить или там попить чего-либо. И либо ты хочешь туристические, и, собственно, у порта все они туристические, то есть вообще кайф. Отель нам на 4 ночи вышел в 350 евро, так что довольно-таки бюджетно. Приезжайте, наслаждайтесь. Отличный город, мне нравится. Погодка в мае здесь от 22 до 25 градусов. То есть, собственно, лето, но не такое адское и жаркое. Ну, я, правда, успел подсгореть немножко. Как видите, кофеек подают вместе с водичкой и круассанчик. В хороших кофейнях кофейку подают стакан воды, для того, чтобы организму было проще прогнать это все через ваше тельце и помочь вашим почечкам. Душевный круассанчик с кофейком по утру. Ребятки, подкрепившись по-французски кофе и круассанчиком, на двоих нам вышло 6 евро. Вот такие вот цены в Марселе. После того, как мы съели углеводный круассанчик, мы решили растрясти наш жирок по северной части центра Марселя. Ох, благо она находилась ближе к нашему отелю. И первая наша сегодняшняя остановка – это церковь Святого Винселя де Поля, что находится в верхней части улицы Канебьер, что прямиком идет из порта. Или из порта, ну, извините меня за мой лексикончик. И встречает нас монумент Жанны д'Арк. Церковь построена на месте старого монастыря, что, собственно, был закрыт во время французской революции. Знали революционеры, что закрывать. Строили ее ни много ни мало 20 лет, построили в 1886 году. Выглядит, как видите, шедеврально, построена в готическом, неоготическом стиле, и высота ее 70 метров. Говорят, когда ихного этого Джизуса хоронили, его замотали в тряпочки, и вот эта фотокопия тряпочек, в которой был замотан Jesus Christ. Вот, собственно, фотоэкспозиция по этому поводу. Говорят, какие-то ДНК там производили, исследования и так далее. Ну, короче, Jesus все-таки краст. Если вы знаете французский, можете подробно ознакомиться по поводу всей этой информации, по поводу этой тряпочки и фотокопии этой самой тряпочки Джизуса Креста. Внутри церковь не менее впечатляющая. За счет множества витражей создается необычайная игра света, что в свою очередь освещает алтарь своеобразным светом. Какой гигантский и очень красивый орган в этой церквухе. Я бы сказал, это самая витражная церквуха. Витражи идут по всему кругу, то есть по всей церкви вокруг. Очень светлая, очень яркая, ну вообще это красивая. Зайдете, не пожалеете. Ну, знаете, ребята, католическая церковь, очень справедливая церковь. Они вот спалили Жанну д'Арк и в отместочку такие думают, ну надо же извинялку какую-то, и ей монументик замутили такой вот. Вот монументик, Жанна д'Арк. Видимо, такие в респектуху, такие типа, сорян, мы тебя сожгли, ну ладно, хоть памятник поставим. Если честно говоря, в Марселе полным-полно церквей. Я вот 3 посетил, больше я чувствую не осилию, но здесь буквально на каждом углу церковь, и все они выглядят очень даже очень. Гуляя по Марселю, мы думали, идти нам в парк Лонгшан или не идти, но когда мы пришли, мы реально прибалдели. Прям вот стоит идти стопудово, только чтобы это увидеть. И когда я это все увидел, вот это, сейчас секундочку покажу, я понял, откуда Петродворец спер этот каскад водопадиков. Смотрите, как оно. Вы только гляньте, как оно, а? Парк и дворец находятся немного севернее от церкви Святого Винсента де Поля, на буквально 5-10 минут ходьбы. Этот выдающийся архитектурный комплекс – гордость не только Марселя, но и всей Франции. Строительство заняло 7 лет и был построен в 1869 году. Если сравнивать с Петергофом, который еще начал строить Петр I в 1705 году, это довольно-таки новенькое сооружение. Так что еще кто с кого
слямзил, это непонятно. Палас Лоншамп построен в классическом стиле, неоклассицизм, барокко элементы, ну, сами понимаете, все как надо. Основным и центральным элементом здания, естественно, является этот грандиозный фонтан, что украшен статуями и монументиками. Центральный фасад представляет собой триумфальную арку с множеством колонн и изысканными декоративными элементами. В центре фонтана расположена нимфа Дюранс, богиня природы, и статуя Леона, что символизирует связь с водными ресурсами. Ну, город-то портовый. Какие-то непонятные у них здесь деревья с какими-то непонятными желтыми фруктами. Но это не мандарины и не яблоки. Что-то какая-то смесь. Я всем, кто будет в городе Марсель, рекомендую сюда сходить. Вход тут абсолютно бесплатный, можно здесь походить, полюбоваться этим фонтаном. А в парк мы не заходили, ну, будет повод вернуться. А у нас впереди еще карнавал, так что двигаемся дальше. До карнавала буквально час, и мы решили убить этот час в музее мыла. Музей мыла находится в порту, и если вы будете стоять лицом к морю, он находится по левую сторону порта. Пройдя по набережной, не промажете. Глицерин, сода и оливковое масло. Говорят, Елизавета заказывала это мыло в Марселе для себя. Вообще, судя по тому, что магазины мыла здесь на каждом углу, они эту тему толкают по полной, как туристическую. Короче, если вы приехали в Марсель, вы обязательно должны купить себе кусок мыла. По-другому никак. Мыло-варильня на колесах. Вход в музей стоит 2,50 буквально. И я бы сказал, музей очень познавательный. Если вы не знали, как производится мыло, после этого музея вы точно узнаете. Как минимум увидите олдскульную стиральную машину, как мыло запрессовывалось. И за дополнительную плату в 5 евро можно попробовать изготовить свой кусок мыла. Нам что-то было лень это все делать. Мы так прогулялись, поизучали. В этой экспозиции вы увидите, как из оливок добывали масло для того самого мыла, что любила Елизавета. Вон оттуда оливочки валили, здесь их жмякли, пекли, и отсюда, походу, вылетало. Стрекозила имеется, ослик. Ослики вообще классные. Тут сурово выяснилось, что оригинальное марсельское мыло состоит из лаванды. Так сказать, лаванда аромат, оливковое масло и само мыло. Ребятки, неожиданно оказалось, за 2,50 вам дают вот такой вот билетик, и вы можете получить еще бесплатное мыло. Идем ее забирать. Естественно, в магазинчик, в который нас отправили, много всякой туристической всячины. За маркетинг я, конечно, бы 5 поставил бы музею, но нас так просто не возьмешь. Мы только по халяве. Ребятки, мы выбрали 2 мыла, потому что у нас 2 жетончика. Есть специальный раздел, и есть очень много видов, очень много ароматов. Ну и мы выбрали розочку и вербену с лимоном. Вкусняшка. Ребятки, нам достались 2 мыльца. Подарок, бесплатненько. И вот он, долгожданный карнавал. Как выяснилось, это ежегодный карнавал в городе Марсель, что проводится в мае месяце. Чего здесь только не увидишь. И различные инженерные решения в плане конструкций, которые едут по этим улицам. И клоунада, бегающая вокруг и веселящая людей. Различные костюмы и представления. Одним словом, не только дети рады, но и взрослые тоже угорают по полной. Многие даже становятся участниками самого шоу и вбегают в этот карнавал. Танцы до неба продолжаются, мокрые волосы развиваются, как сказал бы классик. Немножко осисяй, Стайла! Ощущай! Я особо много говорить не умею, так что давайте приколимся. Если вы просмотрели этот кусок с карнавалом, напишите, какой момент вам больше всего понравился, какое представление вас как бы тут впечатлило. Одним словом, оставьте мне комменты, напишите мне, что вам понравилось, и можете добавить на какой минуте, чтобы я потом заценила, что именно вам понравилось. Давайте добавим интерактивности в мои видосики. И не забывайте подписаться на канал, поставить мне лайк и отправить этот видосик другану. Спасибки.
очень классный карнавал. Что понравилось, в отличие от нашего ирландского Сан-Патрика, то есть у нас такой он загороженный за стенами, куча полиции, и ты толком его и не видишь, если ты не купил билетик туда. А тут и не полиция, никого. Люди даже сами некоторые вбегают в карнавал и участвуют, частично являются актерами этого карнавала. Ну, очень классный, мне очень понравился. Он такой небольшой, но очень насыщенный и угарный. Прям вот прикольно смотреть. Что еще понравилось, что после карнавала, сразу же за карнавалом едет пылесос, который собирает все эти фейерверки и все остальное, все, что нападало от этого угара. И просто улицы уже чистые. После чистых портовых улиц Марселя мы отправились в цитадель этого города. Собрались мы тут посетить цитадель Марселя. Прикол весь в том, что мы здесь всего на несколько дней, и работает она только по выходным. Только суббота-воскресенье, да? Но мы такие, хорошо, дождемся субботы, пойдем. Дождались субботы. Пришли сюда в 2 дня. Это сейчас 2 часа дня. Пытались купить билет. Нам сказали, что билет только с гидом можно посетить саму цитадель. Гид только на французском. И следующий заход в 6:30. Ну, то есть 3 часа ждать французского гида, в котором я вообще ничего не понимаю. То есть вообще беспонт. Одним словом, решено пойти просто прогуляться. Здесь, в принципе, ошеломляющий вид на город, потому что цитадель находится на вершине, да? И что-то типа парковой зоны перед цитаделью. Там можно прогуляться бесплатно. То есть, если вы не хотите в сам музей попасть, в саму цитадель, а просто насладиться видом, то можно вполне бесплатно просто зайти и понаблюдать за всем этим делом. Но только по выходным. Так что мотайте на ус. Ну, а видончик вот такой. Вот, собственно, цитадель, в которую вход, так сказать, платный и только с гидом, только с французом и через 3,5 часа. А вот это вот бесплатно. Как вы сами понимаете, Марсель является портовым городом, причем самым большим во Франции и, наверное, одним из самых старинных. И вот с древних времен его охраняла вот эта самая цитадель. И вот с другой стороны этого залива находится вторая часть, так сказать, этого оборонительного сооружения. Ну а если вспомнить замок Иф, он его еще и с моря защищает. То есть супер защищенный порт был. Ну, в общем-то, если вы будете здесь в выходной день, вполне нормально сюда зайти и вот этим вью насладиться совершенно бесплатно, причем как бы такой видон прям вот так вот прийти и бесплатно посмотреть на Марсель с высоты птичьего полета. Прогуливаясь по маленьким центральным улочкам Марселя, мы набрели на закоулок, а может даже просто переулок, который вполне можно было бы назвать арт-переулком. Прямо на стенах переулка расположены экспозиции картин, которые, как выяснилось, вы можете приобрести. Также можно приобрести шуточные отрывки из комиксов. В Марселе, кстати, проводится фестиваль комиксов международный. Но когда именно, нужно уточнять. Вы только посмотрите на эти ставни, ну, создают же свой шарм. Смотреть на эту площадь, и куча ресторанчиков вечерком. Люди сидят, попивают винцо с сыром. Ну вот и мы решили отужинать-отобедать последний раз в Марселе, в этом замечательном ресторанном дворике, так сказать. Короче, вот такой вот обед вышел где-то в 30-ничек. По закону Архимеда, после сытного обеда, чтобы жиром не заплыть, нужно что сделать? Правильно, нужно погулять, чем мы и занялись. Вообще, прогуливаясь по старому центру Марселя, архитектура этого города мне напомнила чем-то Буэнос-Айрес. Аргентинская столица, кто не в курсе. У меня на канале есть видео по поводу этого самого Буэнос-Айреса. Кому интересно, проходите, кликайте, смотрите и поддерживайте меня лайками, репостами и обязательно закомменте что-нибудь под этим видео. Набрел на район граффити, а тут, оказывается, напротив самого вот такого замечательного граффити одно из самых старых зданий в городе Марсель. Ну а мы, прогуливаясь по Марселю, забрели в райончик Ля Паньер. Да, француз из меня еще тот. Сорян за произношение. На этих узких французских улочках было обнаружено множество граффити. Весь район прямо ими усыпан и создает свою незабываемую атмосферу. Причем граффити здесь периодически зарисовывают и подготавливают место для нового граффити. Вот видите, как здесь вот намазано, и там вот другой граффити идет.
Рисунки варьируются от ярких абстрактных картин до изображений, связанных с местной культурой. Естественно, социальная тематика присутствует, да и вообще граффити у меня ассоциируется со свободой творчества. Заскучал по турам и микрикам, нашел себе нарисованный. При этом с эйсиабиадаброй. Классный, да? Причем райончик этот в самом центре Марселя. Буквально 10 минут ходьбы от порта. Вообще очень душевное место, так сказать, не проходите мимо. Ходили мы тут последние несколько дней мимо этого шедеврального здания, что в свою очередь является музеем цивилизаций, и все-таки развели себя туда зайти. Из основного здания имеется проход на стены форта, где можно шедеврально погулять и насладиться, скажем так, закатом. Так, вторая часть фильма «Форт Боярд». За мной паспорту. В одном из павильонов мы все-таки увидели кое-что, что хоть как-то похоже на выставку, и посвящалась она почему-то спорту. Немного футбола, немного регби, ну и, естественно, шарам. Ну что, ребята, зарулили мы в музей of Civilization and Mediterranean. Ну, честно говоря, мое личное мнение, что как бы вообще там что-то смотреть нечего. То есть парочка видеоэкспозиций каких-то и все. То есть 3 комнаты, в которые вы заходите, смотрите парочку видосиков и больше ничего. Но по сути из этого современного здания есть мост на стену форта. И вот по самому форту вы гуляете, да, там прикольно. Именно вот сам форт прикольный. Но с точки зрения музея здесь вообще, ну, просто 3 видеоинсталляции и все, и больше ничего. Одним словом, за деньги бы я бы сюда ни за что не пошел, но здесь сегодня ночь музеев. Мы так удачно попали на ночь музеев, поэтому и на халяву здесь сегодня. Ничего там нет. Ничего нет. Одним словом, мы убедились, что это музей ничего. Вот просто если вы хотите посмотреть ничего, вам сюда. Ух, все, подошло к концу это громадное видео, я его наконец-то доделал. Надеюсь, вы тоже досмотрели до этого момента. Огромное вам спасибо, поставьте мне лайк, подпишитесь на канал, поделитесь этим видео и обязательно закомментите что-нибудь там внизу вот под этим видео. Огромное вам, преогромное спасибо. Короче, с утра проходил мимо этого места. Здесь вот такая кофейня, все сидят, кофеек попивают, 2 пальчиками держат, такие бабушки, дедушки, да. А сейчас вечером на этом же месте вот то же самое кафе. Здесь просто пати и гульбон, просто пивандер льется рекой. Марсель?